Всем привет! В общем, записываю такое коротенькое видео с вопросом. Был недавно в дальней поездке на трассе. Вот, все было хорошо, но под конец, когда приехал, обнаружил, что какая-то проблема возникла с сигналом, с гудком. Сейчас попробую показать. Звук есть, но он какой-то очень странный. Смотрите. Не знаю, слышно или нет, но по факту просто какой-то треск, короче, непонятный. Сейчас попробую окно открыть, может так будет слышно. Вот такая беда. Может быть, кто-нибудь сталкивался, я не знаю, неохота ехать к электрику. Может быть, там что-то самому можно будет сделать. Подскажите в комментариях, если знаете решение. Пока.